Так, сейчас мы идем в военную часть поселка Ахты. За пропусками. Да, нам нужно оформить специальные пропуска, потому что следующая локация, в которую мы поедем, находится в пограничной зоне. Пропуска оформляются за одни сутки, но, правда, мы идем уже к обеду. Вполне возможно, что все-таки нам будут делать их 1,5 суток. Но время у нас есть, мы решили, что поедем в эту локацию на выходных. Главное, чтобы погода наладилась. А то, видите, мы зонтиком гуляем, тут дождь идет. Да, третий день погода не очень. Вчера было очень холодно, сегодня еще дождь. Ну и, соответственно, если дождь не прекратится хотя бы послезавтра, то ехать туда будет, ну, не очень. Дороги может подразмыть, вот такие серпантины. Хотя дорога, все говорят, что именно туда хорошая. Вот. Ну, короче, держим пальчики, чтобы дождь был сегодня, максимум завтра. Потом за пару дней все высохло, и на выходных мы поехали. Рядом с военной частью есть такое семейное кафе. Мы, кстати, там кушали очень вкусно. И магазинчик, в котором нужно будет сделать копии паспортов и документов на машину. Да. Тут, кстати, в магазинах ни в одном нету ценников. Наконец-то мы нашли нормальный магазин, где хотя бы есть мясо. И в целом достаточно большой ассортимент продуктов. И знаете, что еще есть? Страусиное яйцо. Знаете, сколько оно стоит? Всего 1000 рублей. В 2,5 раза дешевле, чем в Питере мы брали. Так что возьмем попробовать. В общем, пока были в магазине, солнышко выглянуло, распогодилось. Сейчас идем кушаем, потом забираем копии своих документов. Я, кстати, в интернете везде видела, все говорят: ой, там что-то за месяц нужно делать, через госуслуги, через сайт ФСБ, все дела. Вот, имейте в виду, что в поселке Ахты, в военной части, вам сделают все за сутки. Причем мы пришли сюда в 4 часа вечера, ну и у нас сейчас должны вроде все равно все принять. Да, сказали, идите делайте копии, сейчас, говорит, я позову человека, все вам сделаю. Итак, мы сделали копии паспортов. У них там сломался принтер, бумажку заело, и мы ждали минут 30. Надеюсь, на военной части еще работают ребята. Вот. И стоило это удовольствие 50 рублей. Так, мы в военной части заполняем заявление, Макс за нас двоих заполняет. Если еще ехать в Рутульский район, то там тоже нужен будет пропуск. Поэтому мы на всякий случай заполняем на 2 района, Рутульский и Докуспаринский, как правильно называется. Потому что если мы туда поедем, у нас пропуск уже будет. Отправляемся мы в Куруш, вот этот Докуспаринский район. Дядечка военный подошел, говорит: это не вы стояли там на той парковке? Мы говорим: да. Я вас видел, да, там мой дом рядом. Говорит: если еще будете там стоять, заходите, там самовар поставлю, чай поставлю. 1 час 20 минут, якобы. Такая проселочная дорога. Дорога сужается. До Куруша осталось 18 километров. Знаешь? Собаку или лошадь? Собаку. Такой тугой склон наверх. Ползем на первой передаче. По дороге в Куруш, как обычно, Макс уже переодевается в рабочую одежду. Что-то едем, короче, в районе колеса стучит, болтается, не можем полять, остановились, сейчас полезть под пазик проверять. Марио, ты ли это? Ситуация. Мы поднимаемся в гору, едем в село Куруш. И на повороте 180 градусов таком я закладываю руля влево, еду на первой передаче. И по ощущениям начинает бить руль сильно. И такой металлический лязгающий звук. Я испугался. Думал, мало ли у меня гидроусилитель раскрутился, как было раньше. Остановился, полез под капот, разобрал полы здесь, все болты проверил, слазил под пазик, посмотрел, все там. Непонятно, в чем дело. Едем дальше, Стася вышла все это снять, посмотреть со стороны. Звук был, по моим ощущениям, спереди. А оказывается, просто-напросто пробуксовывало заднее колесо. В пазике стоит задний мост от Шишиги. И там есть некий самоблок. Я этого не знал. И он предотвращал как бы пробуксовку колеса. И поэтому был вот такой щелкающий звук.
Сейчас я включил полный привод и еду просто на полном приводе вот в горку на первой передаче пока. Сейчас будет поровнее, включу вторую. Так, проезжаем погранпост. Никто не выходит. Ну, пропуска у нас не проверили. Интересно, на обратном пути будут проверять. Но сюда нужно обязательно делать пропуск, потому что просто могут развернуть. Так что не рискуйте, это делается бесплатно и быстро. Даже асфальт. Не асфальт, такая бетонка даже. Да, бетонные плиты. Так, остановились немножко отдышаться, дать пазику передохнуть. И вижу очень красивые цветочки, похожие на лилии. Смотрите, реально, да, как лилия? Дикая. Но у меня есть классное приложение, которое определяет цветочки. Сейчас я его прочекаю. Именно в том месте, где мы остановились. Пока мы ехали, ничего подобного не было. Я внимательно рассматриваю вокруг все. Вообще, посмотрите, сколько цветов. Сиреневый, розовый, желтый. Такая красота. Там, посмотрите, целая полянка вот этих вот желтеньких лилий. Ворота крутые, заходим в 2 приема. Немножко сдаем назад, потому что и колеса жалко, и просто сложно нашему большому пазику развернуться. Вообще дорога хорошая, дорога широкая, просто очень резкие, крутые повороты. Грязевой участок. Еще в повороте вот так вот сейчас будет. Там лошадка внизу. Обалдеть, такая гора, офигенская, так красиво. Она такая мощная. Гроб, ты любуешься, да? Это просто вау. Мы добрались, наконец-таки. Мы выехали в 8 часов утра, а сейчас уже 4-й час. Считайте сами, я не в состоянии. Мы, получается, из Ахты ехали, пока была нормальная дорога, с нормальной скоростью, все. А потом, как только кончился асфальт, у меня там 3-я передачка, 2-я, а потом мы просто ползли в гору километров, 15 точно, на первой передаче на полном приводе, иначе бы вот не заехали сюда, но все равно мы преодолели, мы здесь. Успели, еще хорошая погода была, все было видно. Да, мы насладились чудесными видами гор, вот Мгм. Кавказским хребтом, Яруздагом, Шалбуздагом. А сейчас вот приехали, заварили чаек, и на нас опустилось облако. И лошадка тут пасется. Сейчас вокруг просто все в тумане, то есть, наверное, не знаю, метров 10, может быть, видимость, дальше все белое. Вот, поэтому, может быть, даже это к лучшему, потому что, с одной стороны, мы приехали, хотелось погулять сразу, да, куда-то пойти, что-то узнать, познакомиться с людьми. А теперь мы точно будем А отдыхать. теперь мы точно будем отдыхать. Меня рубило вообще жутко, поэтому все, пьем чай, отдыхаем, потом готовим ужин, может, какой-нибудь сериальчик посмотрим сегодня, и уже завтра пойдем Завтра на водопаду. рассвете пойдем к водопаду Чаруш. Какого Чаруша? Чараушу. Чараур. Вот так сейчас выглядит село. Красивое, да? Так, смотрите, тут такой глэмпинг, афрейм с прекрасным видом. И есть кафе. И что самое крутое, они dog-friendly. Туда можно с собаками даже в кафе. Поэтому мы сейчас погуляем пока светло, потом зайдем в кафешку, попьем чаечек вкусненький. Укроп, бросай курить, ты что так дышишь? Так, тут есть мангальная зона, смотрите. Классно. Так, я утеплилась. Сейчас будем готовить вкусный ужин. И не только на нас двоих. Будем угощать семью, которая здесь держит глэмпинг прямо на высоте 2500 метров. И мы будем готовить страусиное яичко. Я уже сделала нарезку с помидорками, с сыром. Короче, сделаем сейчас такой общий стол. Они нас уже напоили чаем очень вкусным травяным и очень вкусными чуду с зеленью, и с творогом, и с сыром. Там чем-то. Короче, очень было вкусно. Макс пошел разжигать костер. Там мангальная зона есть, такая общая.
можно будет приготовить омлет. Надеюсь, мы его не сожжем, а то будет эпик фейл. Сегодня будет экспириенс. Вот на такой вот печке будем жарить. Традиционная печка, у них есть такая у каждого в доме. Она сама нагревается, 10 раз можно сковородку поставить, и либо на огне жарить, либо на угле. Короче, вообще прикольная штука. Там красивые горы, но сейчас все в тумане. Вот. Ты же помыла его, да? Конечно, да, я его... Сейчас мы его располовиним. Из одной части сделаем омлет, из другой сделаем скрэмбл. Ты мне скажи, ты с этой скорлупой что будешь делать? Продам на Авито. Как прошлое? Да, я прошлое за 600 рублей на Авито продала, между прочим. Смотрите, просто с одного яйца пол кастрюли. Да. Здесь только такое молоко продается. Да, Ну, вот я есть в тоже коробках, обратил да? внимание. И это сметана тоже. Мгм. Это же не место. Москва вообще. Да. Тебе уже кусочек мяса дали, даже 3 кусочка. Кусочек, там ему целый Мгм, стейк целый принесли. стейк. Еще огурчик тебе. Так что это, собака, ты вообще тут 5 звезд. Я еще, короче, забыла, что они не едят свинину. Такая, режу бекончик. Думаю, сейчас с бекончиком замутим. Потом, короче, меня осенило. И второй вариант — это скрэмбл. Здесь только яичко и соль. Так, нас угостили овечьим сыром. Сказали, что вот этот сыр, который мы купили в Махачкале... Подделка. Подделка. Пробуй. Вот это такой, видно, что жирнее гораздо. Мягче, но консистенция другая. Тот реально сухой. Ну, вкус все равно Сухой, да, и вкус отличается. отличается. Ну, как бы этот тоже вкусный, ничего не могу сказать, но Да. говорят, что это, скорее всего, коровий. В общем, ваш Вот гораздо так вкуснее вот, сыр. да. Еще говорят нам мед, короче, неправильный, Да. неправильный Ещё мед. из меда насыпали. Подделку. Приехали в Курушку, будете приезжать в Курушку, вам подойдет местный продавать мед, якобы, Дед. да, со своей пасеки, не ведитесь. Как еще раз? Погромче скажи, чтобы слышно. Туго. Тугое название, сложно Туго. запомнить. Говорят, должно быть похоже на крошку. Интересно. Да. Как со щавелем? Да. Да? Такой Мята. вот мятный аромат я почувствовал, приятный, да. Вкус нежный. У окрошки такой грубый вкус, потому что там просто Пахнет мед. кефир, там какая-нибудь колбаса, огурцы туда накрошили, вот это вот кушаешь. И некоторые туристы едят это как молочный суп. Икра. Очень необычно. Да, в конце как щавелевый суп. Необычный экспириенс. Доброе утро. Уже 12 часов дня. Мы только проснулись. Точнее, вообще-то мы проснулись в 4:30 утра. Я выглянула в окно и увидела там настоящий Silent Hill. Соответственно, ни к какому водопаду мы сегодня не пойдем. Остались спать. Зато выспались. Да? От души, наконец-то. Не помню, когда последний раз Макс вообще в 12 просыпался. Ну, не было такого вообще. И надо ехать, на самом деле, сегодня по-хорошему в город обратно. Потому что вот у этой собаки корма осталось только на сегодняшний завтрак. Остальное ждет нас на Вайлдберрисе. Вахты. Соответственно, оставаться здесь на неделю с голодающей собакой как не очень хочется. Да, Укроп? Вот, смотрите, что там на улице творится. А вот так вот. Видимость метров 20. Как вчера вечером было, но только сегодня это с самого... Всю ночь, короче. И я думаю, весь день будет. Так что на водопад посмотрели только издалека. Ну ладно, впереди еще очень много водопадов у нас на карте отмечено, куда надо съездить. Так что, ну ладно. Так, тогда планы на сегодня. Здесь есть музей, представляете? Местные сделали музей, мы сегодня сходим, посмотрим. Вот, ну и про глэмпинг мы уже рассказали. Здесь глэмпинг, очень хорошие душевные люди его держат. У них есть кафе, то есть можно, я так понимаю, у них какую-то еду как заказать. То есть там не меню, а, видимо, ну, каждый день что-то готовится свежее и можно покушать. И мангальная зона, напоминаю, то есть вы можете привезти свое мяско и готовить самостоятельно. На теплых полках, да? Угу.
Юлечка. Пацанки. Да, под попку, чтобы тепло было малышам. Это какого он года тоже? Там нигде не написано. Да. А нашли здесь на горе, да? Вот я тоже была в Ахты в музее, и там тоже всякие окаменелости. Раньше здесь был океан, и вот нашли на горе. Да, посуда из кизяк, да? Да. Из навоза. Молодец. И она прочная. Да? Это утюги на углях, пистолет тоже настоящий, Ого. вышивки тоже ручные работы наши бабушки сделали. Арчеванскую обувь, из кожи было работы носили. Арчеван у нас шерстяных носках, кувшинах масло сделали домашнюю сливочную. Это она всегда например, сидели, это играли, поддали. Улетела. На букву арабскую. Мгм. Да. Ну что, понравилось? Очень интересно. Это вот еще один человек, который пытается сохранить историю места, где живет. Вот мы были в усадьбе Скобелева. Там такой же вот там человек интересный нам все рассказывал. И здесь такой же человек. То есть вот на таких людях и держится история вот таких вот мест. То есть нам показали старые инструменты, там прялки, как ковры прят. Целый мастер-класс был. Да, то есть человек умеет этим всем пользоваться. Там, ну, очень, в общем, здорово и атмосферно. Село Куруш очень старое, и, честно, даже никто не знает, как оно и когда образовалось. То есть, видимо, какие-то уже летописи, архивные документы настолько утеряны, что откуда все это пошло, от кого, так никто и не знает. Туман немножко рассеивается, уже видны верхушки гор, потому что пока мы сюда шли, не было видно вообще ничего. Вот просто белое, как белый лист бумаги. Да. Да. Путешествие на автодоме – это довольно безопасный вид путешествий. Почему? Потому что когда с вами что-то случается в дороге, всегда есть куча ребят, которые уже через подобные ситуации проходили и могут вам помочь. Есть куча разных чатиков, где вы можете обратиться, куда вы можете обратиться со своей проблемой. Вы обрастаете кучей друзей, знакомых, которые эксплуатируют такой же вид транспорта, которые бывали в таких ситуациях, у которых ломались те же самые вещи. Вот. И вам всегда помогут, расскажут, объяснят, вот, что вы делаете не так в жизни. Шутка. И вам всегда помогут, расскажут и объяснят, как выйти из вашей беды. Или просто выслушают и успокоят, если у вас все хорошо. Что же случилось конкретно с нами? Когда мы поднимались вчера вверх до поселка Куруш, у нас почти в самом начале пути начались какие-то страшные звуки от задних колес. Когда Стася вышла из автобуса, она увидела, что при повороте налево у нас пробуксовывает левое колесо, и при этом раздаются ужасные звуки, как будто бы оно сейчас отвалится. Оказывается, у нас стоят самоблоки. То, что у нас стоит полный привод, как у ГАЗ-66, я знал, но про самоблоки нет. Как они работают? Когда начинает пробуксовывать одно колесо, получается, самоблок срабатывает, и второе колесо не просто болтается, а тоже начинает крутиться. Вот. И при срабатывании этого механизма как раз и происходили такие страшные щелчки. Вот сейчас, когда мы едем обратно вниз с горы, сильной нагрузки на заднюю ось нет, и у нас никаких страшных звуков нет. Все в порядке. Ничего не гремит, не стучит, не звенит. Так что мы со спокойной душой едем вниз.